Я живее, снимаю. Я думаю, что впервые в истории Боспора и боспорских окон Антигона заговорит по-осетински и на развалинах древнего Боспора. Мы приветствуем всех еще раз и думаем, что найдем взаимопонимание. Мы на сцене, вы в зале. Спасибо. Но будут плевать в лицо. И когда нас повезут по волоске к месту смерти, их ненависть и насмешки всю дорогу будут сопровождать нас. Прости, Гимон, что я ссорился вчера с тобой вечером. Прости меня за все. Это я была не права. Пожалуйста, прости меня. Ты прекрасно знаешь, что я просил тебя, едва за тобой захлопнулась дверь. Еще не исчез запах духов, которыми ты надушилась. А я уже просил тебя. Для кого же так принарядилась? Я скажу тебе. О, милый мой, какой я была глупой. Вечер пропал. Такой прекрасный вечер. Ничего, у нас еще будет немало вечеров, Антигона. А может быть и не будет. И немало размолвок. Ты сейчас спросила, почему я пришла в платье из смены, надушенная, с накрашенными губами. Я была глупой и была не очень уверена, что ты действительно хочешь меня. Поэтому я нарядилась, чтобы быть похожей на других девушек и зажечь тебе желание. Так вот для чего. Да. А ты стал смеяться надо мной, и мы повздорили, и я не смогла побороть этот свой скверный характер и убежала. Ты сошел с ума, замолчи. Нет, я не замолчу. Я хочу знать, что я, именно я, должна совершить, чтобы быть счастливой. Я хочу узнать немедленно, раз нужно немедленно выбрать выбор. Ты говоришь, что жизнь прекрасна. Вот я хочу узнать, что я должна, как я должна поступить, чтобы жить. С вашей жизнью, которую вы любите. Какой бы она ни была, вы, словно собаки, облизываете все, что найдете. Ты любишь Гимона? Да, я люблю Гимона. Я люблю Гимона, но если он должен научиться говорить «да», тогда я не люблю его. Ты сама не знаешь, что говоришь, замолчи. Нет, я знаю, что говорю, но вы меня не понимаете. Я люблю ногтями под самим носом стражника, дай стражника садить на воровку. Но я пойду завтра, слышишь, Крион, и она тоже. Кто знает, не последует ли моему примеру другие, когда услышат мои слова. Чего ж ты ждешь? Заставь меня молчать. Что ж ты ждешь? Зови своих стражников. Неужели ты думаешь, что я смогу жить без нее? Неужели ты думаешь, что я примирюсь с этой вашей жизнью? Жить без нее все эти дни с утра до вечера? Жить без нее среди вашей суеты, болтовни, ничтожества? Нет,
Непристойно мне, юноши, выслушивать советы моих летах. Пусть справедлив отец. Пусть справедлив отец, насколько лет я жил, сколько правды в моих речах, подумай. За что меня неприступной назвал Кириллом? Вот за это. В чем вина моего Бога? Мне зачем к богам, неверующим взываю? Кого из них о помощи молю? Воздавим честь и гимну я за несчастье. Когда неправду терпят сами боги, пускай умру, пускай меня зовут преступную, но коль и вы преступные враги мои, то не желаю вам страдать сильнее, чем я теперь страдаю.